Привет всем, снова Инна. Сегодня ноябрь и какое? 2 ноября. Короче, захотелось мне пихты для моего проекта новогоднего. И, в общем, выехала я в лес. Хотела поехать в чуть другой лес, но дорогу я не нашла. Иногда она на карте есть, а так нет. И вот я тут говорила, что лесозаготовки у нас ведутся, и как раз вот проезжала мимо такого поля и решила вот тут вот походить, посмотреть. Вообще я пришла за пихтой, потому что она вроде как стоит дольше, чем елка. Мне нужно для фотопроекта несколько веточек. Вот, поэтому я пришла за ней охотиться и как раз смотрела на карте, скачала классное приложение Hitta Skog. Hitta, не знаю, что значит, но Skog, Skogs means, значит лес. И, короче, она определяет, в какой примерно область вам нужно идти, если вы хотите найти такое-то или такое-то дерево. Про грибы там тоже есть, но что-то я так посмотрела, это такая какая-то фигня. На грибы, я думаю, она будет не очень хорошо работать. Вот, и сейчас как раз-таки проезжала и сразу же прям вот у дороги, у окраины, вот здесь вот нашла пихту. За ней-то я и приехала. Сейчас будем смотреть различия между пихтой и елью. Ну что, вот дорога. Вот здесь у нас был участок леса. В основном сосны, березы. И вот так вот все вырыто. Сейчас будем смотреть, что нам тут досталось. Найти я хочу пихту, а повсюду обычно я вижу сосны. У пихты у нее должны быть иголочки. Пихта вообще очень пушистые, вот как вот это. Иголочки, они у них плоские. Вот видите, она такая плоская. Ну, если, конечно, так вот потрогать сверху, то чуть-чуть колется, но не смертельно, скажем так. Вот плоские. Еще у них шишки, они должны расти вверх, вертикально. Здесь шишек, ну вот есть она какая-то, непонятно что, но мне кажется, это даже ель, а не пихта. Вот так, ничего не понятно. Короче, будем тогда сейчас отрежем чуть-чуть. Ой, так веточку. Ох, оторвать бы еще. Где-нибудь сейчас вот оторву. Мы пока пособираем. И ай-яй-яй, порезалась. Так что осторожно надо быть. В общем, я сейчас пособираю их, сравню. И потом уже, думаю, определюсь, какая мне точно нужна. И что пихта, а что ель. Вот здесь у нас, это точно у нас сосна. Потому что, смотрите, иголочки очень длинные. Они вот, если даже вот так рядышком положить, иголочки там в 2-3 раза длиннее. Они что тут у нас тоненькие. Ну, конечно, они колятся. У сосны у нее всегда шишечки маленькие. Ну, это, конечно, совсем малышка, бывает побольше, но все равно довольно-таки маленькие. И у сосны много вот таких вот голеньких мест, веточек. Значит, тут посмотрим, что-нибудь валяется или нет. Кто-нибудь. А вот тут кусок сосны. Вот такой вот мне будет достаточно, чисто, чтобы посмотреть и сравнить. Значит, что у нас тут еще есть? Что-нибудь есть у нас тут еще или нет? Тут вроде как... Ага, вот это просто посвежее. Ну, сейчас вот... Ага, вот эти вот, о, какие они. Значит, посмотрим, это молоденькая. А вот это кто у нас? Вот это вот очень колючая. Смотрите, вот это вот, которая первая сорвала. Если я вот так вот сверху прикоснусь, да, но она колется, но не очень. А тут вот прям, ай-яй-яй, аж больно. Вот мне интересно, это тот же вид или какой-нибудь здесь... Она сильно колется. Но она тоже пушистая. Вот. Тут тоже вот плоскенький. Мне кажется, это, кстати, тоже пихта. Просто, может быть, другой вид пихты. Может, это ель. Смотрите, вот иголочки на вот этой первой, которая
сорвала, они тоньше, чем на вот это вот второй. Тут они прям у нее вообще такие толстые. Вообще непонятно. Вообще непонятно, как она так. А ну-ка сейчас, ой, как-нибудь это оторвать бы. Да, отрывать, конечно, не очень легко. Вот так скажу. Ой, ножик бы. Окей. Так, сорвали. Ну, в принципе, одно и то же. Ну, не, ну вот тут вот... Я думала, что вот эта вот первая веточка, которая слева, что она более, может быть, молоденькая, чем та, которая... Ой, которую вот сейчас сорвала, которая справа. Но я вот сейчас сколько смотрю на вот это вот первой веточке, тут даже эти иголочки, они даже длиннее, чем на второй. А вот тут они такие жесткие, а тут они мягкие. Может, просто зависит от того, сколько они стояли. А вот это вот, кстати, похоже на уже ель. Потому что тут вот совсем тоненькие, маленькие иголочки. Вот это, может, просто молодняк. Вот тоже, блин, непонятно. Непонятно. Вот. Ой, надо будет гуглить. Сейчас вот сорвем. Тоже искать. Ну, проверить-то можно будет точно это поставить дома и посмотреть, как быстро опадет. А ну-ка, запах. Ничего не чувствую, потому что здесь очень много разных деревяшечек. Ну, в смысле, разного дерева. И сосны, тут и елка пихты непонятно. Вот. Конечно же, на живом стоящем дереве легче это все определить. Ну что? Тут вот... Ну вот, кстати, да, смотрите, точно. Вот тут хорошее сравнение. Вот веточка, и у нее довольно-таки редкие иголочки, они вот опадают. Это вот точно ель. Ура! А вот рядом же пихта. У нее вот такие более упругие иголочки. У нее почти не видно вот этого стебелька, какой-то веточки. И смотрите, вот какая она, прям пушистая. Вот они, повезло, прям вот рядышком две лежат. Вот это вот пихта, вот это вот ель. О, круто. А еще сосна. Так, где сосенка? Ты где? Где мы тут сосну? А вот тут, ой, кусочек сосны. Вот она, веточка. Вот так повезло. Сразу 3 вида. Значит, что тут у нас? Ель, сосна, пихта. Во как, ура! Отличила я. Теперь все, никуда ехать не нужно. Можно пихту тут уже прям собирать, потому что она и так уже срубленная. Ура! В общем, решила зайти в лес, посмотреть все-таки деревья еще растущие, скажем так, не срубленные. Что тут у нас растет? Ну вот у нас сразу сосна вот здесь вот. Что-то у нас вообще их много. Тут, видите, сосен очень-очень много. Вот здесь вот ель растет. Сейчас вам покажу. Вот ель, елка. А пихту я еще пока не вижу. Вот будем смотреть, потому что их как-то тут не очень много. О, а вот тут я что-то нашла. А ну-ка, сейчас я вам покажу. Вот, я нашла лисички. Но они, правда... Ой, тут... Ладно, вот это хорошенькая. Вот это тоже хорошенькая, просто на нее кто-то наступил. Вот это уже такая, не очень. Ну вот, 2 лисички. Повезло. Значит, еще... Какой сегодня? 2 ноября. Еще что-то растет. Интересно. Ну что, пока я тут чуть-чуть походила, случайно
Почти наступила на вот осенние лисички. Вот у нас тут одна большая, вот тут поменьше. Вот тут вот еще одна. Значит, вот эти все-таки еще водятся тоже. Это тоже хорошо, еще растут. Холодно, но еще есть. А ну-ка, давайте-ка возьмем ее. Ох. Ну что, она чуть-чуть покусанная, кем-то погрызанная, но так, в принципе, целенькая, хорошенькая, большая. Можно брать, в принципе. Почему бы и нет? Вон какие. Еще тут, если походить, их, наверное, много. Просто из-за листьев их не видно. Ой, вот точно. Вот тут, видите, такая большая. Я думала, это листик, а оказалось, что это тоже лисичка, грибочек. Вот столько мы чуть-чуть насобирали с того кустика. Вот подошла я к этому большому грибочку, который подумала, что это листик. Ой-ой-ой, вон какой он, смотрите. Большой, красивенький. Вах, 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 вах. И вот тут с другого ракурса, если посмотреть, здесь вот еще раз, два, три. И вот тут еще большие растут. В общем, повезло. Я уже думала, что мы ничего не найдем. Ну, как я. Потому что уже ноябрь все-таки. А оказывается, ой-ой-ой, тут у нас еще все-таки растут. Чуть там ножки ломаются, но ничего. Сейчас мешочек и еще походим, будем смотреть. Вот все они, видите, какие крупненькие, большие. Все-таки еще грибочки есть. Ну что, опять, короче, я хотела почистить эти свои грибочки, ножки. Полезла за ножом и достаю чехол от ножа. А где же сам нож? Блин, вот теперь нужно проверять рюкзак. Надо вообще думать, где он. Может, он дома, может, он в лесу. Но в лесу тоже вообще без вариантов. Я тут уже прошлась столько. Ой, сейчас проверю рюкзак. Надеюсь, что он тут. Ну, или в крайнем случае, надеюсь, что он дома. Ура, нож найден. Он был в рюкзаке. Просто, когда я доставала, достался только чехол, а нож остался внутри. Ну, ура, все есть, все на месте. Смотрите, какого паука нашла. Это паук на самом деле. Если мы его вот чуть-чуть. Та-та-да! Смотрите, какие у него длинные-длинные ножки. Я таких вообще еще не видела никогда в Швеции. Это вот все, что такое блестященькое, тоненькое, это не паутинка, это его ножка. Представляете? Вот здесь у нас елка, ель. И под ней вот лисичка растет. Вот кустик тоже растет. Вот еще один тут кустик растет. В общем, повезло. Сегодня прям... Ой, вот там вот еще, смотрите, большой такой, вот где мой палец сейчас. Там тоже есть. Вот здесь у нас елка, ель. И под ней вот лисичка растет. Вот кустик тоже растет. Вот еще один тут кустик растет. В общем, повезло. Сегодня прям... Ой, вот там вот еще, смотрите, большой такой, вот где мой палец сейчас. Там тоже есть.
вот еще прям грибное место. Лисичка, лисичка. Вот где у нас тут? Вот тут у нас тоже осенние лисички. Такое чувство, что их уже кто-то тут собирал. Видите, ножки валяются. Вот тут еще у нас лисички. Короче, вот там я еще вижу, тут хороший рай. Вот они растут. Хорошее место. Сейчас будем и вон, и вон. Ой-ой-ой, как много. Еще одна лисичка. Вот тут осенняя. Это не я. Тут уже кто-то ходил, что-то собирал их. Смотрите, вот тут все равно растут. Вот здесь все равно есть. Вот они. Где тут еще? Вот тут за мной они растут. Вот там за веточками. Вот там еще кустик. Вот там вообще их. Вот прям такое место хорошее, грибное. А повторяюсь, ноябрь уже. Холодно, а они все равно растут. Ох, я прям устала. Поверите, но я даже в сезон лисичек не была настолько удачлива на лисичек. Смотрите, вот тут у нас еще растут. Вот лисички, прям нормальные. И осенние лисички, и вот тут маленькие лисички. И еще, и еще. Мне вообще так, походу, никогда не везло. Но вот именно на лисички, чтобы их так много было. Мне все время приходилось их по одной штучке где-то вырывать, а тут... Сегодня прям грибной день. У меня уже вот сумка, вот этот пакет наполнена. Здесь вот грибов. Ну так, чуть-чуть увесисто, но место есть. Смотрите, растут. Вот, вот. Где тут? Опять лисички. Вот они тут растут. Короче, вот там осенние лисички. Вот там осенние лисички. Их, короче, тут миллион. Я прям вообще не понимаю, куда я попала. Это ноябрь или что? Здесь, вот, кстати, дождевик. Дождевики. Вообще прям, ну, смотрите. Во. Ну, эти, конечно, лисички такие более вялые, но все равно. Сегодня прям такой грибной день. Я вообще даже не ожидала, никакое ни ведро не взяла. Просто одну вот сумку для вот этих вот, для пихты. И, ну, мусорные пакеты у меня всегда лежат. Так, на всякий случай. Вообще супер. Уже 2:30 дня, 2:30. Я уже из леса вышла, пришла назад к своей вот этой вот пихтовой свалочке. Взяла себе вот такую вот большую веточку. И здесь вот еще чуть-чуть собрала вот тех поменьше. Мне этого будет достаточно, потому что мне это просто для фотозоны, чуть-чуть сфотографировать свою пастилу и так далее. Значит, отчитываюсь по грибам. Вот у меня где тут висит вот такой вот пакетище. Это осенние лисички в рюкзаке. Вот там тоже зеленая тут сумка. Она тоже полностью забита. И в багажнике еще у меня
половинка мусорного пакета еще, опять же, этих осенних лисичек. Вот так. Так что 2 ноября вообще здесь хорошо. На улице же тепло, видите, темнеет. 4 часа будет закат, даже точнее в 3:49, что-то такое. Поэтому я вот уже домой иду. Вот там у нас уже вон, видите, домишки в конце, цивилизация. Так что все будет хорошо. Мой байк, мопедик. Рада ему, большое спасибо как-то свекру за него. Я на нем рассекаю теперь. В общем, большое спасибо, что посмотрели видео. Оставайтесь на связи, подписывайтесь, пишите лайки, комментарии, или, может быть, что-то еще хотите, чтобы я вам показала в Швеции или в шведском лесу. Пишите, буду рада.